Всем привет, ребят! Сегодня я снимаю очередной челлендж. Сегодня у меня в гостях Елена Майер. Вот и сегодня мы снимаем челлендж какой? The for a Day Challenge. Но вот. у нас здесь маленькие бумажечки. Это я так сделала. Кто-то и... нагадил. И тут кто-то нагадил. чичику, чичику, чичику. Ну, так, да. я сделаю. Ну Скажи, что там написано? Помидор. Помидор? Стой, стой, стой. Ты там помидор написано. Помидор. Да блин, хватит. Вот проблема, ребят, в том, что помидор у нас... Э... что ты делаешь? Бумажечку убежала. Не надо, не надо стучать. Как я его, было его, ну уже потихоньку растаял. О, о, какой хороший помидор, холодный, прям из морозилки. Ну ладно, съела Но Нормально. У все... меня не... зубы сейчас замерзнут. Ладно, теперь я. А где а твоя бумажка? Которая... Моя? Да. Я не знаю. Я, походу, ее туда положила. Ну ладно. А, нет, вот она. Так, я беру, я взяла, я взяла, у меня... Я мелкими написала, никто не видит. Давай, ешь. Весь ешь. И потом язык покажи. Дай мне. Дай мне. Покажи. Смотри. Давай тоже сейчас поел Так, сейчас я. Не дай бог.

Так что последнее я ем. То, что останется. Ну, не нахер. Господи, боже мой. Я его не чистил. Так ешь, я взял.

Не хочу. Прошло три года. Ну что, я, я покушал яйцо. Съеб. Съеб. Покажи. Ой, ты думаешь, я яйцо не съел? Ну, вдруг. Ну, Молодец, а кидаешь туда, где бумажки. Ну, ничего страшного. Сейчас, Сейчас я вам Барбанный трек Так, и это травка. Травка? Травка. Ребята. Ребята. мы перехватили из контрабанды. Может попробуем давить это? Вс? Может попробуем? Я не козел, я не знаю. Я родился в год козявцы. Что овцы. Чего дальше? Ну, мне не нравится. Да. Надо было ее побыть. Яблоко мое любимое, я съем на А ты лимон написала? Я, я забыла, будешь есть лимон. А там э э э редиска и лимон осталось. Стоп, я, я, яблоко. Ем Куда ты мое яблоко тырешь? Я тоже яблоко хочу. Я вообще травку съела, но она вообще не вкусная. Надо было ее помыть. Но все равно она не вкусная. Как хажет. Смотри, подожди, подожди, На. подожди, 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 подожди. Нет, сейчас, подожди, дай мне эту бумагу. Да все, последняя. Дай мне, там да, вообще не последняя, там редиска и, это, и лимон, либо редиску, либо лимон. Лимон ты не написала. И что? Выбирай. Редиска, лимон. Какой? Вот этот? Редиску съешь. А я лимон да даю, колокольчик. Да Редиск редиска там. Редиска. Я могу на редиску. Ближе Но. к делу. Я съем его. Я его с каменным лицом ел, так что. Кто-то там идет. Ладно, ребят, на этом мы будем заканчивать. А? У нас ничего не осталось. Кстати, лайки, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на канал Гленки. И всем пока!